A to jest такой чудный. Ты абсолютно бесподобный. Ты уникальный в своем роде. Нет из богов Африки, Индии, Америки, Азии, Европы, язычнических богов. Никто не сравнится с тобой. Великий Бог, милующий, призывающий Его Господь. Как мы любим Тебя. Мы обожаем Тебя, что Ты открылся нам. Что за благодать, которая призналась нам. Это уже не сон, это реальность. О Боже, мы благодарны за спасение, за искупление. О, милостью Твоей наполнена земля. Спасибо, что там, где мы недостойны, там, где мы не заслуживаем даже внимания, Ты не только на нас обрати свое внимание, Ты остановился, чтобы спасти и верующих нас. Ты улыбнулся нам, когда нам не хочется даже голову поднять. Ты помиловал нас. Ты дай нам улыбку тогда, когда мы плакали. Ты стер слез наших глаз. О, Ты обнял нас Твоей вечной объятией любви. Ты сделал нас человеком, когда мы даже себя самого ненавидели. Ты дай нам достоинство. Ты дай нам одежды славы. Ты дай нам радость, когда мир вокруг нас плачет. Как можно что-то сравнить с Тобою? Как можно не жить для Тебя? О, царей, любящий, милующий, Ты пошел на крест, Ты разбил распят. О, Ты мучился за меня. Боже! Иисус, как отблагодарить Тебя, как отблагодарить, как отблагодарить Тебя, как отблагодарить. Муж галилеянин, мы любим, славу. О, Тебя отвергли все. Сказали, разбей его. Ты пошел на крест. На Тебя плевали. На Тебя не было вида или величия. Свет Божий. Чтобы я мог быть искуплен и быть назван Детем Божьим. Аваош. Вот почему мы отдаем все силы, все энергии. Все, что Ты даровал нам. Вот почему мы возвращаем все. И говорим, хотим просто доказать Тебе, Боже, что мы благодарны Тебе. О, что мы не хамим, мы не занимаемся хамством. Нет, мы не грубые. Мы благодарны за искупление, за прощение, за отношение с живым Богом, за чудеса и знамения Твои, за милость Твоя, Боже, за присутствие Святого Духа, за помазание Твое, за привилегию называться Твоим служителем. Я поклоняюсь Тебе. Я славлю Твое имя. Я обожаю Тебе, мой Бог. Я хвалю Тебя. Я уничтожаюсь и смиряюсь перед Твоим величием. Я склоняю Твою душу, Твое сердце. Говорю, возьми меня как ослицу, на котором Ты въехал в Иерусалим. И я говорю, возьми эту церковь, преврати нас в ослицу Твою. Нами въезжай в этот мир, нами въезжай в это общество, мой Бог.
Wjeżdżaj nami. My dają na Twoje potrzebne sobie. O Господи, если Ты что-то сможешь использовать, используй нас. To Твоем сердце нам. Дай нам услышать Твой голос. Не голос человеческий, но Твой. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий да скажет Аминь. Его милость так превыше земли. Это человек, у кого опухоль в груди. Я вам говорю от Господа. Не смущайся, не переживай. Просто принимай это исцеление. Бог оперирует тебя без операции, без ножей. Господь уберет эту опухоль. И вы будете свободны. Это человек, у кого проблема с шеей, у вас какая-то затянутая или натянутая вена, какая-то там вена, шеи, нарушение какое-то там. Положите руку на себя, Господь все равно вас тоже исцеляет. Он у нас чудный Бог. Слава Господу. Колоссянам 1 глава, 29 стих. Месяц крепости. Я хочу, чтобы мы сегодня засвидетельствовали о его крепости. Через какое-то время я попрошу всех, которые имеют такие свидетельства, чтобы вы вышли. Потому что наш Бог, действительно, Он могущественный Бог. Он всемогущий Бог. Он сильный Бог. Я хочу продолжить ту проповедь, которая у меня была в четверг. Если у вас не было в четверг, значит, первую сейчас вам придется в кассете слушать. Я проповедую на теме Его могущественная сила. Его могущественная сила. У Бога сила великая, крепкая и могущественная. Колоссянам 1 глава, 29 стих. Вы нашли? Вдруг, если кто не знает, где Колоссянам, это после Филиппийцам. Ефесянам, Филиппийцам и Колоссянам. Колоссянам 1 глава, 29 стих. Люди, у кого сердце болеют сегодня, у кого сердце болеет, есть помазание в этом зале на исцеление сердца. Так что можно положить руку на себя и принять это исцеление верой. 29 стих. Для чего я и тружусь, и подвизаюсь силою Его. Павел говорит, я тружусь и подвизаюсь. Не своей собственной силою. Он трудится и подвизается чьей-то силой. Силою Его. Давайте мы все это скажем. Силою Его. Имеется в виду силою Господа. Силою Бога. Он говорит, для чего я тружусь и подвизаюсь силою Его. И эта сила поясняется дальше.
действующую во мне могущественно. Для чего я и подвязаюсь силою Его, действующее могущественно через меня. Если вы живете для Иисуса на этой земле, если вы приняли решение посвятить свою жизнь тому, чтобы работать во славу Господа, чтобы явить Его красу, чтобы прославить Его на этой земле, то есть вам надоело и дошло до вас, что жить вообще-то для эго, для себя, вообще-то это ни к чему, и перспектива не имеет. Если вы уже пришли к тому, что сколько человеку вообще жить здесь на земле? 100 лет. А потом куда-то человек отправляется. Неужели человек просто так исчезнет и пропадет, как цветы? Нет. Человек пойдет туда обратно к своему Господину, который доверил ему эту жизнь, чтобы дать отчет о том, как он провел эту жизнь здесь на земле. Жили ли мы эту жизнь для него или для себя? То есть, я хочу вам сказать, друзья, 100 лет, даже жизнь 100 лет, это абсолютно ничего в сравнении с вечностью. Вечность – это то, к чему мы должны стремиться. Вечность – это наше место покоя. Жизнь – это всего лишь остановка, как автобусная остановка, промежуточная остановка на путешествие жизни. Допустим, когда вы ехали сюда, вы имели цель приехать в манеж, лекоатлетический, из вашего дома. И, наверное, вы останавливались много раз возле светофора. Или вы останавливались на автобусной станции или троллейбусной станции. Но то, что вы останавливались на дороге, вовсе не обозначает, что цель вашей поездки это уже совершена в этой промежуточной остановке. Нет, промежуточная временная остановка у светофора это еще не поездка. Сама поездка имеет цель дойти до манежа. Вот поездка жизнь это как путешествие. Жизнь это как путешествие. И жизнь не началась, когда вы родились. И жизнь также не закончится вашей смертью. Можно сюда, молодой человек? Он такой крепкий, да, такой большой. Но его жизнь вот так не началась, когда он стал таким большим. Его жизнь началась еще раньше. Когда-то он был, ему было годик. Когда-то ему было 2 года. Когда-то он поздно. Однако даже жизнь моя или его также не началась, когда он родился и появился здесь на земле. Жизнь человека, всякого человека, начинается из небытия, из невидимого мира. Допустим, я с женой ожидаем сейчас ребенка. Я его еще не видел, и мы даже еще не делали рентген, мы не знаем кого, девушку или мальчика. По всем показателям это должна быть девушка, но я ожидаю мальчика. Не знаете, как бывает. Мы его еще не видим, этого ребенка. Но кто из вас знает, что он уже есть? Хотя не видим. Хотя не видим. Также любая жизнь, всякая жизнь, она начинается не из видимого. Всякая жизнь начинается с невидимого мира, духовного. Бог есть дух. И жизнь, суть жизни есть дух. И то, что мы уже видим потом, тело, в которую эту жизнь переселяется и в которой настоящая жизнь живет, не обозначает, что жизнь человека это вот тело, когда мы только увидим тело. Поймите, друзья, что тело это не жизнь ваша. Допустим, мы любим думать, что это я такая красивая, особенно девушка. Или мальчик тоже. Это я такой красивый, пока мы энергичные, сильные, солидные,
sympatyczny, my думаем, моя жизнь это моя плоть, тело мое, вот это я. Но на самом деле, это не я. Но когда мне уже исполняется 90 лет, или 70 лет, когда это все тело уже, когда тело уже прошло капитального ремонта много раз, когда зубы уже не зубы, а пластика, когда все кожа уже вмяты, когда мы уже вот так немощи, мы уже начинаем думать, что это не я внутри. Мы начинаем отказываться от плоти. Потому что суд не заключается в плоти. Плоть это всего лишь дом, где мы временно живем. Следовательно, друзья, если плоть это всего лишь временный дом или временное место пребывания, значит, жизнь не есть плоть. Жизнь не есть тело. Допустим, кто когда-нибудь видел труп? Ну, труп, да, или? Кто когда-нибудь видел мертвого человека труп? Конечно, мы все, наверное, видели. Или по телевизору, или где-то далеко, когда носят. Мы говорим, человек умер. Но если вы внимательно посмотрите на этот труп, вы можете где-то почувствовать внутри. Если у вас когда-то умер близкого человека, и вы посмотрели на него, вы можете ощущать, что нет, это не он. Его здесь нет, это не он лежит там. У кого было это ощущение когда-нибудь? Вы близко к нему, и вы видите, что вроде бы это он лежит, но вы знаете, что это не он. Но это вовсе не мой муж, это не мой папа, это не моя мама. Но это не он. Тут это всего лишь коробка. Это правда, вы думаете? Потому что действительно это не он. Что происходит, когда мы говорим, что человек умер? На самом деле, смерть для нас, то, что мы называем смерть, не обозначает перестановку существования, как я это говорю, прекращение существования. Смерть не обозначает исчезло, или потухло, или прекратило существовать. Это не есть смерть. Смерть обозначает изменение качества или в состоянии. Временное изменение в качестве или в состоянии. Смерть обозначает вообще-то по-гречески разделение или отделение. Разделение. Отделение. Поэтому, допустим, ты не умер, ты, конечно, жив. Но, допустим, ты умер, лежишь. Подкачивал. Но, допустим, человек умер. И мы говорим, все, умер. И мы говорим, его труп лежит. И в этот момент, мы, конечно, кто-то сжигает труп, а кто-то хоронит. Короче, что мы делаем? Мы выбрасываем тело. Мы выбрасываем плоть. Но мы это знаем, что человек, он не умер. Как его звать? Как тебя звать? Оказывается, он не умер. Но на самом деле Валера не умер. Что произошло в то время, когда папа плачет, или мама плачет, или жена плачет? Но на самом деле Библия говорит, вы верующие, не ведите себя так, как не знающие, как невежды. Вы это знаете истину, Библию, ну, это все написано, вы это в курсе, что он не умер. А что же произошло? Ну, очень просто, что произошло? Произошло разделение чего? Человека, который есть суть, жизнь, от его временного земного дома. Итак, заметьте себе, тело дано человеку для использования как временный дом только на протяжении его земной жизни. Тело годится только для Земли, для планеты Земли.
Только пока он человек здесь ходит на земле. Но тело не человек. Тело было дано нам для временного использования, пока мы здесь на земле. И когда наше время и срок пребывания здесь на земле заканчивается, человек сам, суть его, Бог, написано, смерть, что две вещи происходят во время смерти. Слушайте сюда. Плоть возвращается в прах. Написано, из праха взяты, и в прах возвратится. Плоть возвращается в прах в любом случае. Если вы его зажгете, это прах останется. Если вы его похороните, превратится в прах. Рано или поздно. Бог уже это сказал 6000 лет тому назад в Библии. Человек, плоть его, он возвращается в прах. Почему? Потому что тело было сделано для земли. Ради земли. Ради употребления, пока человек здесь на земле. Только тело. А сам человек, суть его, содержание его, написано, это дыхание Бога, дух. Дух его, это его суть. И когда Бог говорит, что свое время закончилось на земле, Бог всего лишь посылает ангела смерти и прикасается к человеку. И человек умирает, мы говорим. Человек на самом деле не умирает, а происходит разделение. Его дух поднимается с его тела, выходит из его тела и уйдет в высшее качество. Он превращается и приобретает другое тело, другое временное тело. И это тело называется нетленное тело. Нетленное тело. И это тело уже имеет совсем другие свойства. Это тело, допустим, уже не имеет кости, и не имеет плоть, и не имеет кровь. Это тело уже, то, что мы называем духовное тело, оно уже не ограничивается временем, пространством и временем. Оно уже не ограничивается физическим притяжением или прикосновением. Это уже превосходное тело, которое теперь на этот раз предназначено для загробной жизни, для вечной жизни. И потому что жизнь вечная, поэтому тело, которое мы переселяемся из тела, из физического тела, оно имеет вечное свойство. Потому что жизнь вечная, она вечная, и тело должно иметь вечное свойство. А почему это тело пока здесь временное, физически? Потому что тело, потому что земля тоже временная, и земля тоже физическая. Поэтому тело временное имеет физическое свойство. Но когда мы переходим в лучшую жизнь, вечную жизнь, мы имеем вечное свойство. Тело, которое имеет вечное свойство. Итак, человек не есть тело. Человек есть дух. Валера, ты, это не то, что я вижу сейчас. Настоящая Валера внутри. Валера всего лишь живет в этом плоти, в этом хижине, в этом теле. И как мир Голливуда особенно накручивает голову всех землянин, всех жителей земли, чтобы мы обращали все внимание только на погибающее, временное, проходящее тело. Чтобы все наши фокусы и силы были на развитие и усовершенствование тела в то время, когда, глупому понятно, что тело все равно придется выбросить однажды. А то, которое будет жить вечное, а та часть человечества, человека, который будет длиться на вечно, его дух и душа, его душу, его душа его, вместо чтобы мы больше внимания уделили этому, чтобы кормить себя духовно, чтобы воспитывать себя свойства Божьи, свойства вечности, свойства будущего мира, куда мы идем, свойства неба, свойства небеса, потому что именно там придется нам жить. Потом
мы это пренебрегаем часто. И поэтому, когда человек умирает без спасенную душу, без возрожденного духа, он идет вниз, в преисподней. Он идет туда, где заключен дьявол и все, которые жили по принципам животного в этом мире. Те, которые жили по закону животного. Те, которые жили для себя. Те, которые жили для эго. Те, которые жили для сегодня. Те, которые не жили для Христа. Те, которые не осознали и не впитывали в себя лучшие качества Бога. Поэтому наша земная жизнь, она дана нам не для того, чтобы мы жили для себя. Каждый, кто будет жить только для себя, проведет вечность не с Богом, а в аду, с дьяволом. Почему? Потому что здесь, наше земное промежутка времени, 100 лет, или 50 лет, или 70 лет, которые мы будем жить, это шанс и возможность, которая дана каждому человеку развивать в себе Божье качество, Божий характер, быть похож на Него, так, чтобы когда мы умрем, мы могли с Ним и жить вечно, с Ним, чтобы мы могли пригодиться для Его обители. А если мы придем туда, мы будем дикими, Он пошлет нас именно в то место, где дикие живут. Если мы будем греховные, когда мы умрем, если мы будем беззаконные, когда мы умрем, Он пошлет нас все туда, куда все грешников ведут. Все грешники будут иметь свой час в озеро огненное. Но если мы будем очищены кровью Иисуса, если наша жизнь будет уподобиться жизни Христа, тогда мы сможем жить с Ним. Потому что мы это уже воспитывали и заложили в свой дух. Тогда мы сможем годиться, мы будем годиться для жизни на небесах, в раю. Но мы тоже знаем, что человек сам по себе не может своими силами жить правильно. Поэтому что мы делаем? Мы приходим к Иисусу и принимаем Его, чтобы Он вошел в наше сердце своим Господом и Спасителем. Но очень часто многие люди думают, что если я принял Иисуса своим Господом и Спасителем, то мне это нужно только, чтобы я наследовал жизнь вечную. Нет, это конечный итог, конечный финал, что мы будем иметь жизнь вечную, мы будем жить с Ним на веки. Но пока Иисус Христос, который вошел в нашу жизнь, Он входит в нас, чтобы мы могли здесь, на земле, жить благодаря Ему, благодаря Его силе, благодаря Его возможности, чтобы мы могли жить успешную жизнь уже здесь на земле. То есть сам Иисус со всей своей силой, со всей своей крепостью, со всей своей возможностью, со всей Его божеством, Он входит в нас и обитает в нас, и ждет, чтобы мы воспользовались Его резервой и Его всей силой, которая в нас. Об этом Павел говорит, Колоссянам 1:29, когда он говорит: для чего я и тружусь, и подвизаюсь силою Его, Он во мне. Я осознал, что Он во мне, и Его вся сила во мне, Его вся крепость во мне, Его все возможности внутри меня. Я есть не плоть, я не плоть, потому что нельзя нам представить себе, как это Иисус во мне. Вот, я всего лишь 1,72 м, а Иисус огромный, как Он может быть во мне? Суть в том, что Он это не плоть, я-то не плоть, я-то не тело, я есть дух. Мой дух безразмерный, безграничный. Дух вообще не имеет пространства, понимаете, да? Иисус, Он в моем духе, Он во мне. Я-то не есть тело, где я живу сейчас. Я есть дух. Моя жизнь — это дух, который выходит, когда человек умирает. Мы говорим, что он умер, но я есть человек, суть моя есть дух. Поэтому, когда мы говорим, что Иисус в нас, или Его сила, Его могущество в нас,
eta on moyom duke on moye suti maya sut eta moidu. Давайте вы все скажете моя сут. Спасибо. Это мой дух. Моя суть. Это мой дух. Я не есть мое тело. Я это я, который внутри. Я это мой дух. Я есть дух. Я имею душу, интеллект, голова. Это моя душа. Я имею душу. И живу в теле. Я живу в теле. Я дух живу в теле. И имею интеллект. Я не есть интеллект. Я не есть Я не есть тело. Тело это мой дом, где я живу. Интеллект это мой через который я упражняюсь. Теперь давайте будем считать это Колоссянам 1:29 по-другому теперь. С этим пониманием, что я есть дух. Я внутри. 29 стих, давайте все мы прочтем. Колоссянам 1:29. Раз, два, три. Для чего я и тружусь, и подвязаюсь силою его, действующей во мне могущественно. Я подвязаюсь. Я, это я. Это не мое тело, мое пло. Он был в тюрьме, но он подвязается, он трудится. Вот я, это он, личность. Слушайте, друзья. Павел знал, для чего он живет и подвязается. Если мы с вами, друзья, будем жить для Него, для Иисуса, и все наши цели, все наши мечты, все наши стремления будем настроить на то, что я живу только для Него, и я тружусь только для Него, то нам доступна Его сила также. То все, к чему вы призваны, а мы все к чему-то призваны. Никто просто так не попадает сюда на землю. Если вы оказались здесь на земле, если вы попали сюда на землю, это только из-за того, что Бог посылает вас сюда исполнить какую-то миссию здесь на земле. Твоя миссия это не просто выйти замуж и нарожать детей, а потом, когда им исполнится по 17-18 лет, оставить себе дом, и чтобы ты опять растерялся, и потом начинал переживать, за что ты жить? Или чтобы наоборот эти все дети стали еще самой большой твоей трагедией в жизни, а потом всю жизнь плакал. Нет. Бог не может послать вас в мир только для того, чтобы живу ради детей. Масса таких людей. Спросите у людей на улице. Для чего вы живете? Живут для детей. Недалеко. Извините. Не понимаю. Он так и истинно думает. А кто-то еще вам еще похуже еще скажет. Для чего ты живешь? А я живу для работы. Вообще, нелепо. Тебе сейчас, не дай Бог, заболеешь, или тебя выгонят из работы, или паралич наступит, или что-нибудь, не дай Бог, у тебя уже нет работы. Неужели уже у тебя нет жизни или что ли? Нет. Жизнь имеет более серьезная цель и миссия. Каждая жизнь была дарована для какой-то цели. Каждая жизнь была порождена, чтобы она здесь на земле исполнила и выполнила какую-то конкретную миссию. И все миссии и цели жизни все вокруг того, чтобы прославить Творца и автора жизни. Он посылает нас сюда на землю, чтобы выполнить Его миссию, Его цели,
Его задачи – это Он дан нам эту жизнь. Это Он посылает нас сюда на землю ради чего-то конкретного. Он посылает нас ради себя, чтобы мы от Него могли здесь, на земле, осуществлять кое-каких задач конкретно для Него. Кто-нибудь понимает это или нет? То есть мы посланы Богом. Я не оказался здесь, на земле, просто так, случайно. Алло? Если человек не найдет себя, цели своего посланничества сюда на землю, цель его создания и существования, этот человек все равно разбьется. Рано или поздно, разочаруется, сорвется. Какую бы вершину бы он не достиг, будь он будет президентом, будь он будет миллионером, будь он будет кем хочешь, он будет внутри неисполненным и несчастливым. Алло, жизнь начинается только тогда, когда человек находит и свою цель. Почему Бог его прислал вообще в эту жизнь. А эта цель всегда связана с тем, чтобы исполнить Его волю здесь на земле. Чтобы утвердить Его царство здесь на земле. Следовательно, я инструмент Божьей рука, чтобы принести в этот мир добро людям, любовь людям, улыбку чьи-то глаза. Чтобы прикоснуться к кому-то, стереть чьи-то слезы, дать кому-то теплоту. Мы все созданы, не чтобы мы были животными и жили по закону Дарвина, топтали и растоптали друг друга. Нет! Мы не животные, мы лучше, чем животного. Да, животный инстинкт есть в каждом тоже. Откуда тогда берется животный инстинкт, который в каждом? Очень просто. Потому что прах из тела нашего, из праха взят. И это свойство, прах, животные тоже были сделаны из праха, из земли. Вот это есть животная часть нашего дела, нашей жизни. Но наш Божий часть, наш дух должен подавлять нашу животную часть. И не наша плотская часть, эмоциональная, но животная часть должна вести нас и определить нашу жизнь. А мы должны, наоборот, покорять нашу животную часть, нашу плоскую часть, именно Духом Божьим, внутреннюю часть, Божья часть, чтобы наша внутренняя суть Божья, которая в нас могла вести, идти впереди, стать выше, чем плоская часть. Вы понимаете, о чем речь? То есть, суть наша в том, чтобы здесь представить Бога, Его цели, Его задачи. Для этого, чтобы каждый исполнил свою миссию на земле, Бог каждому человеку даровал определенные таланты, определенные способности, определенные призвания, определенные дары, определенные какие-то эмоции, темпераменты, чувства, определенные способности, чтобы мы могли определить и найти свои способности. А потом, когда я нахожу себя, допустим, я нашел себя, что я могу заработать деньги. Теперь главное-то, это не то, что я могу заработать деньги. Деньги, которые я могу зарабатывать, это всего лишь средства для чего-то. Если человек заработает деньги, я помню одну случай. Человек, который в городе Лондона, он был назначен самым перспективным, бизнесменом года в 1983 году. Он был бизнесменом года, самым богатым в этом, самый успешный бизнесмен года был в Лондоне. Но когда он пришел домой после этой церемонии, все поздравляли его и так далее. Он не мог спать. Потом 3 часа ночью вышел гулять на море. Он говорит, и потом кто-то приезжал рядом и увидел его. А чего ты здесь? Он говорит, я даже не знаю, мне учится вообще.
покончи вообще с собой. Он говорит, потому что все думают, что я успешный. Все меня аплодируют, говорят, о, герой у нас, вот такой, о, ты такой. Он говорит, а я так себя не могу обмануть. Либо я запьюсь, чтобы мне, это не место не беспокоит. Я-то знал, что это пустота полностью, я не знаю ради чего. Хорошо, я состоятельный, у меня банки, у меня фабрики, но для чего это? Я не могу сам знать, зачем я... вообще для чего я живу? Дети раздражают, жена не понимает, иногда понимает, иногда нет. Я не знаю, у меня уже четвертая жена, дети по-разному, направо, налево, бизнес уже. Я не знаю уже вообще, для чего вообще все это? Он хотел прыгнуть в воду, когда его нашли. Слушай, ты можешь достичь определенный успех, но это же не цель, само собой. Он заработал деньги, но он не знал цель этих денег. Он не знал зачем. А цель, почему Бог дает нам способности, чтобы мы могли эти способности использовать для того, что Он укажет нам. Для утверждения Его царства на земле. Для того, чтобы принести добро, любовь, Его законы, заповеди, чтобы мы могли стать через наши таланты и наши успехи и цели, которые мы достигли, чтобы мы могли Его цели утвердить, чтобы мы могли стать Его голосом добра, Его голосом спасения, Его голосом избавления, Его голосом надежды, чтобы мы могли стать там, где Он предопределил нас. Когда мы достигаем что-то в жизни, это ради того, чтобы мы могли использовать его по предназначению, которое Он предназначил. Он меня родил для какой-то цели. Допустим, я тоже. Но у меня не было так трагично, потому что Бог спас меня вовремя. Я учился в школе, как все, да? Говорят, надо учиться хорошо. Надо учиться хорошо. Постараемся, что поделаешь. Надо, а чего? Потому что, чтобы ты мог найти хорошую работу в жизни, чтобы ты мог устроиться. Вы знаете, все так думают, да? Что нужно добиться хорошей жизни, чтобы хорошо жить, чтобы потом устроиться в жизни, чтобы найти хорошую работу, чтобы у тебя была машина, чтобы у тебя были деньги, чтобы у тебя был дом, чтобы ты мог другим помочь, чтобы ты мог делать добро. Такие элементарные вещи. Но это все так думают, житейские вещи побуждают нас думать, что вот я живу для того и того. Но на самом деле, сколько надо, чтобы жить? Сколько надо? Немного надо, чтобы просто жить и существовать. Но это не может быть цель. Так что я закончил школу, хорошо закончил. Потом поступил в университет. Учился на отлично, да? Хорошо, но после я диплом, по диплому журналист, то есть по специальности. Надо идти работать журналистикой. Я пошел работать на телевидении. В это время я уже знал внутри себя. Бог явился мне 3 дня, вы знаете эту историю. Ночью, подряд. И показал мне мое будущее. Чем я буду заниматься? Я-то никогда не рассчитывал, что я буду проповедником. Я вообще думал, никогда не может быть. Каждый имеет свое призвание. Но Бог это показал. И когда я работал журналистом, это была каторга моей жизни. Потому что я встречал всяких людей, вообще ужас одни. И я начал рассказывать людям о Боге и так далее. Так я нашел и вышел на свой путь. Когда я нашел свой путь, я стал счастливым. Так и с каждым человеком. Я закончил университет, красный диплом, вроде бы успех какой-то, да? Но это успех должен иметь предназначение. Ради чего? Вот это знание было приобретено. Этот диплом был написан, чтобы я мог не служить просто зарабатывать деньги. Это не удовлетворяет, по сути дела. Спросите у людей, которые уже имеют успех в миру, они вам скажут, это само собой не удовлетворяет. Удовлетворение приходит по-настоящему, когда ты и Бог, твой Создатель,
вы приходите на встречу, вы сталкиваетесь, когда вы находите одну общность, единство в цели и задаче, когда ты, человек, Бог ставит тебе и дает тебе понять, для чего ты создан. Когда ты находишь себя, и когда все твои силы и ресурсы и способности направляются на направление, на тот путь, на путь утверждения и исполнения тех целей, ради которого ты был рожден, ради которого ты был послан сюда на землю. Только тогда ты начинаешь быть счастливым, радостным, спокойным, и начинаешь работать целенаправленно и жить плодотворно. Итак, мы все были посланы сюда ради какой-то цели, ради какой-то миссии. Мы все рождены на землю для определенной миссии. Каждый должен обнаружить свои цели и свое призвание, свое предназначение. Павел нашел себя в том, чтобы принести Иисуса Христа всем народам. И он посвятил себя, и вообще-то это, то есть двигающая сила всех призваний, это только в этом должно заключаться. Что все, мой талант, мои способности, все имеет или должно иметь конечный цель. Цель, чтобы принести Бога, являть Бога каждому человеку. И Павел это понимает. И он говорит, 29 стих, для чего я и тружусь. Для этого я живу. Для этого я не просто живу, что я кушаю, сплю. Нет, я тружусь. Вопрос, который я хочу вам задать. Для чего ты трудишься? Для чего ты трудишься? Павел знал конкретно, для чего я тружусь. И подвязаюсь, я напрягаюсь, подвязаюсь. Я знаю конкретно, для чего я тружусь и подвязаюсь. Для чего ты трудишься? Для чего ты подвязаешься? Для чего? Некоторые люди трудятся и подвязаются для временных проходящих целей. Псалмопевец Соломон говорил, не Псалмопевец, а Соломон, мудрый Соломон говорил, такие люди потом уходят, и люди забывают о них. Но люди, которые находят вечные цели, и которые живут для вечных целей, для небесных целей, их жизнь остается на веки веков, на вечно. Есть ли у тебя вечных целей в жизни, твоей жизни, существования? Или ты просто живешь для бытия, для бытового существования? Это бедно такого человека, бедно. Это бедная жизнь, это нищетская жизнь. Но слава Богу, что есть высшее призвание. Есть высшая жизнь. Есть жизнь превосходнейшая. Есть жизнь достоинства. Есть жизнь, которая может быть прожита ради высоких целей. Ради Божьих целей. Ради того, чтобы дарить людям жизнь. Ради того, чтобы принести радость, мир, любовь, надежду людям. Ради того, чтобы жить и принести и стать средством передачи Бога, Его жизнь, Его радость, Его спасение, Его цели другим людям. Ради того, чтобы другие могли стать счастливыми. Ради того, чтобы, не могу описать, слов не хватает. Есть вечные цели, есть высшее призвание. Павел это нашел и говорил, для чего я тружусь и подвязаюсь. Тружусь и подвязаюсь, но, слушайте сюда. Когда мы находим, для чего стоит жить, и когда мы начинаем жить для других, или для Бога, для той цели, которую Он создал нас, послушайте сюда. Скоро мы обнаружим, что наша сила вообще-то не хватает.
Очень скоро мы обнаружим, что, слушай, я упаду. Очень скоро мы обнаружим, что, слушай, слишком много проблем, которые выше моей силы. Слишком много, что моя сила просто... Либо ты найдешь, кто сильнее тебя, либо ты найдешь проблем, которые ты просто не справляешься. А поиск того, чтобы решать все проблемы, вы знаете, к чему приводит? Зависимости. Попытка решить все проблемы все равно приведет к тому, что ты вынужден с кем-то договориться. Ты будешь вынужден под каким-то компромиссом идти. И это приводит к рабству, зависимости. Поэтому лучше уже капитулироваться заранее, вовремя, и сказать: Господь, все, я не могу. Я понимаю, что нужно исполнить эту цель. Я понимаю, что нужно привести Украину к Богу. Я понимаю, что 5 миллионов человек должны спастись. Я уже все сделал, то, что я могу. Я делаю все. Но, Господь, я понимаю, что у меня нету ни возможности, ни связи, ни денег, ни людей. У меня нету возможности, у меня все. И Павел это понял. И что? Какое решение он нашел? Когда мы приходим к концу самого себе, откуда начать, куда дальше делать, куда дальше идти, что дальше делать. Посмотрите в этом 29 стихе. Для чего я тружусь и подвизаюсь. И когда он пришел к концу самого себе, он говорит: тружусь уже теперь и подвизаюсь силою его. Давайте мы все скажем: силою его. Есть моменты, друзья, куда мы приходим. Когда мы приходим к концу себе, и в этот как раз шанс, в этот момент, это возможность нам переключаться на его силу. Как это делать? Как переключаться на силу Божию? Когда я уже все, я вижу, что я не могу. Вот для чего существует молитва. Вот для чего существует пост. Вот для чего существует сокрушение в духе. Когда мы просто сокрушаемся перед Богом. Когда мы приходим перед Ним и говорим: Господи, я не могу, все. Тебя никто не поймет. Люди все подумают, что ты крутой, ты серьезный, ты большой. Но ты это сам знаешь внутри тебя, что я никто вообще. Поэтому мы приходим перед Богом. Потому что люди же не поймут. Ты же не станешь на колени перед человеком и скажешь: помогите мне. Нет. Но ты можешь прийти перед Богом. Сокрушиться перед Ним. Говорить: Господи, просто я не могу. Я сокрушаюсь. Я уничтожаю себя. Потому что написано: смиренному Бог начинает давать, дает. Такому человеку смиренному Бог дает свою благодать. То есть через смирение мы начинаем напитаться и насыщаться Его силою. Что такое благодать? Благодать — это Божья неограниченная сила и возможности начинает высвобождаться вместо нас, на нас, нашей жизни. Что-то начинает происходить вокруг тебя, которое ты сам не понимаешь. Как это? Я не могу понять, как это может произойти. Вот, слушай, это называется благодать. Когда мы сокрушаем, а благодать Божья доступна только одним людям, смиренному. Обратите внимание, все люди, которые не могут прийти в такую церковь, чтобы покаяться, чтобы это потому что гордость мешает, они не могут смириться. А никто без смирения не может получить спасение. Никто, кто не победит себя, прежде всего, кто не сокрушит себя, тому вообще недоступна благодать Божия. Он все, это человек идет прямой дорогой в ад. Потому что первое условие, чтобы получить благодать, спасение, это первая благодать. Когда мы сокрушаемся, приходим перед Ним, Бог видит, что мы смиренные. Тогда начинается Библия, нас доступна Его спасение, прежде всего. А потом, тем больше мы еще смираемся, тем больше Его силу, Его помазание приходит на нас. Пост — это один из путей смирения, друзья.
когда я не кушаю, не потому что я не хочу кушать, не потому что я хочу похудеть, а потому что я ищу его лицо. Допустим, я каждый месяц ухожу куда-то. Я на 3 дня, 5 дней, 6 дней, 7 дней. Я закрываюсь. Я начинаю молиться по 18 часов, по 20 часов, по 14 часов. Не кушаю ничего. Не вижу семью. Не вижу никого. Я это делаю. Почему? Потому что я вижу, вот, допустим, вас. 1000 людей. Я понимаю, что 1000 людей идут ко мне. У кого-то муж умер. У кого-то сын колется. У кого-то муж запил. У кого-то жена больная в психиатрической больнице. У кого-то ребенок больной. У кого-то рак убивает. У кого-то нет цели в жизни. Все приходят в церковь. Я знаю, они приходят к Богу, и они видят не Богу, они видят меня. И я говорю: Господи, я не могу. Я сам-то понимаю, что я ничего не могу, я никто. Я стою перед Ним, ищу Его лицо. Господь, если Ты можешь кого-то употребить, если Ты можешь кого-то использовать, я сокрушаю мое сердце перед Тобой. Пускай Твоя сила, Твоя благодать течет через эту немощную тело, через эту слабую сосуду. Пускай Твоя благодать приходит, пускай Твое присутствие приходит, пускай Твоя власть будет действовать через эту церковь. Пускай решение через мои слова, через мои молитвы, пускай приходит решение, пускай приходит ответы. Я уничижаю себя специально перед Ним, чтобы Его сила, Его благодать могла действовать через меня. Это то, что обнаружил Павел, когда он говорит: я тружусь и подвизаюсь силою Его, действующая. Посмотрите на этот стих. Его сила, она где действует? Действующую во мне. Если ты призван заработать миллионы, если ты призван через заработать деньги, чтобы Царство Божье распространилось, если ты призван быть учителем, чтобы учить людей Слово Божие, если ты призван быть проповедником, чтобы нести Его свет, ты все равно, рано или поздно, придешь к такому моменту, когда ты поймешь, что своей силой есть ограниченности человеческой возможности. Когда ты поймешь, что все, я уже не могу, все. И в этот момент, друзья, это как раз время нам начинать искать Его лицо, начинать прибегать к Нему, начинать умолять и просить, чтобы мой характер, или, допустим, ты призван быть проповедником, а ты сам понимаешь, что ты негодяй внутри. Ты можешь курить, допустим, ты можешь блудить, или ты можешь что-то, или грубить других людей, или ты понимаешь, что у тебя есть вещи в себе, качества, плохие, неверующего человека, но плохие черта. Что нужно делать? Ты говоришь: я ничего не могу с тобой поделать. Во, как раз. Время пойти к нему и говорить: Господи, все, я такой, не могу, посмотри, Господь такой. И начинать молять Его, и сокрушиться перед Ним, чтобы Его сила и возможность, чтобы Его характер начал проявляться уже не Твоей силой, но Его сила, чтобы она начала работать могущественно. Братья и сестры, мы все призваны осуществлять чего-то, какое-то видение, какое-то призвание. Мы все с вами абсолютно имеем цели, ради чего мы были посланы. И мы трудимся, да, и мы работаем, да, и мы должны трудиться и работать. Но слушайте сюда. Приходит время, когда мы начинаем понимать, что Господь только Твоей силой, только Твоей возможностью, только Твоей благодатью я смогу это делать. И это побуждает нас искать Его лицо еще больше. Это побуждает нас еще больше смириться перед Ним.
Это побуждает нас поститься, если надо, молиться, если надо. Это побуждает нас искать Слово Божье, считать Его Слово, чтобы все невозможное или невозможности, с чем я сталкиваюсь, чтобы Его сила могла меня избавить и вырешить все вопросы, с чем я буду сталкиваться в жизни. Допустим, вы призваны заработать деньги, вы придете такие твердыни против таких проблем, может быть профессионально, может быть от конкурентов, может быть от власти, может быть против мафии. Вы, короче, столкнетесь с такими, обязательно это будет. Столкнетесь с такими обстоятельствами, когда вам действительно нужна Его сила и Его вмешательство. Вы призваны воспитывать детей, однажды вы придете к такому отчаянию, потому что вы будете стараться поднимать детей, а эти дети еще на вас еще хуже делают. Может быть, они не понимают, что это вы должны спасать их, они еще убегают, допустим, воруют или что-то такое делают. И вы приходите захватывать, я не могу. Вот как раз ради этих моментов нужно искать и бить, и найти, как подключаться к Его силе, когда надо. И говорю, Господь, все, с этими детьми, либо я брошу, а если ты понимаешь, что я не могу бросить. Если я брошу, я бросаю свою жизнь. Это нельзя призвание бросать, нельзя, судьбу бросать, предназначение. Если ты рожден для этого, если это твое, нельзя бросать. Ты понимаешь это? И ты видишь, что я тоже не могу. Вот как раз нельзя бросать, и тоже нельзя идти вперед, нельзя идти назад. Вот как раз именно в этот момент и нужен, чтобы мы с вами искали Его лицо. Подключались к Нему, чтобы Его возможность начала открывать нам двери. И когда мы начинаем вот так искать Его и молиться Ему, вы увидите чудо какое-то. Я не знаю, Он пошлет кого-то, или Он прикоснется к этим сердцам этих людей. Сверхъестественно Он будет решать эти вопросы. Но, друзья, никто, заметьте это себе, друзья, никто не достигнет своего предназначения здесь на земле собственной силой. Никто. Какой бы вы ни были одаренными, какой бы вы ни были способными, какой бы вы ни были... Вот, допустим, один человек, я видел одного англичанина, когда он пришел к Богу, у него было $500 миллионов. $500 миллионов. Он говорит, я продал свой бизнес, я сказал, Господь, все, я уже заработал деньги, и она уже мне не дает кайф, я уже не получаю удовлетворение от этого, я хочу тебе служить. Он говорит, и тут у меня сон приснился, что Бог меня зовет, что я буду проповедником. Я говорю, конечно, нет проблем. Посмотри, Господь, 500 миллионов, я тебе одну только оставлю, 100 миллионов только оставлю. А остальные, 400 миллионов я посвящаю, потому что в этом сне он видит, что спасай людей, приведи людей ко мне. Он говорит, нет проблем, у меня есть все деньги для этого. Он говорит, и я начал, покупать здание, что-то там, тратить деньги. Он говорит, я быстро понял, что мои 500 миллионов не только Богу не нужны. Как только что я решаю больше с деньгами, тем сложнее еще становятся проблемы. Он говорит, я понял, что мне надо прибежать к Богу и молиться. И только через искание Его лицо, что-то высвобождается, которое больше денег. Что-то высвобождается, которое больше связей. Что-то высвобождается, которое больше, чем человеческие возможности. Когда мы ищем Его лицо так, когда мы зависим от Него, когда Он вмешивается, когда Его сила и благодать начинает действовать через нас, больше результатов приходит, чем мы могли вообще сами предугадать или даже задуматься. Алло? Он говорит, я подвигаюсь и тружусь силою Его. Тем больше, тем быстрее мы с вами начнем трудиться не нашей силой, а силою Его.
Тем быстрее мы поймем, что мы должны искать подкрепление у Него, что мы должны искать силу у Него, тем быстрее мы дойдем до того предназначения, к чему мы призваны. Откройте, пожалуйста, Захария, 4 главу. Если кто не знает, где Захария, Захария это в Ветхом Завете. После Амоса и Михея и Агея, Захария, 4 глава, 5 стиха по 7 стих. С 5 стиха. Вы нашли? Аминь. Я считаю. И ангел, говоривший со мною, отвечал и сказал мне: ты не знаешь, что это? И сказал я: не знаю, Господи мой. Братья и сестры, когда даже мы с вами призваны что-то делать для Господа, будут такие моменты неизвестности у всех нас. Скажите, моменты неизвестности. Когда мы придем и скажем: Господь, я не знаю, все. Не знаю, что делать, все. Не знаю. Ангел Господа явился его рабу. Это Бог призвал его что-то сделать для него. Господь помазал его на его дело. Но он пришел к такому моменту, когда он бессильный был. И Бог говорит ему: ты не знаешь, что это? Но я не знаю. Ты не знаешь? Вот теперь я тебе покажу. Иногда, друзья, нам с вами нужно дойти до таких мест, таких состояний, когда Бог этого только и ждет от нас, чтобы мы признались Ему, что я не знаю. Я не знаю, что делать. Я не знаю, как делать. Это такое признание иногда даст нам больше, чем все наши старания. Умеешь ли ты признаться Богу, что я не могу, не знаю? Или ты стараешься доказать Богу, что ты все знаешь? А потом бывает туго и туго, тяжело и тяжело. Но слава Богу, вот Зерубавел здесь, он понял, Захария, он говорит: я не знаю. Все, я не знаю. Он говорит: ты не знаешь? Я не знаю. Важно, есть сила в признании. Особенно перед Богом, что я не знаю. 6 стих. Тогда отвечал он и сказал мне так: это слово Господа к Зарувавелу, выражающее не воинством и не силою, но духом моим, говорит Господь Саваоф. Если вы не знаете эту историю, Бог повелел Зарувавелу построить ему дом, храм, восстановить храм. Но он не знал, даже где это, как это, что делать, то есть очень сложная задача. И когда он пришел к концу себя, не знаю, Бог ему сказал: ты правильно сказал, правильно, ты не знаешь. И говорит: пойми вообще-то, ты думаешь, потому что ты царь, а он царь. Он думает, потому что я царь, я могу все делать. Потому что ты царь, ты думаешь, что ты сможешь это делать, ты не сможешь. Слушай, не воинством, не силою, а духом моим, Господь. Мой дух внутри тебя. Слушайте, это то, что обнаружил Павел. Что все. Я тружусь и подвизаюсь уже не своей собственной силой или воинством. Я тружусь и подвизаюсь чем? Силою Его. Духовной, которая внутри. Силою Его. Которая могущественно действует через меня. Это сила Его внутри нас. Но она высвобождается только тогда, когда мы ищем Его. Когда мы приходим в смирение перед Ним. Когда Его сила, Его возможности, Его мудрость, Его могущество начинает высвобождаться через нас. Люди подумают, что это мы такие крутые, да? Они подумают, что это мы такие делаем. Но мы это знаем, что это не мы. Это кто-то мне задал такой вопрос. Постоянно, когда я езжу на Западе, задаю вопрос. Мы знаем, что там в Украине у вас нету негров, нету африканцев, то есть мало. На Западе, допустим, в Америке, или есть население, часть населения, которые, темнокожие. И они говорят: тут легче. А как ты там мог? Они же
Думал, что здесь расизм. Здесь национализм, расизм такой. Как ты мог? Вы знаете, я вам признаюсь, я всегда им тоже говорю. Я говорю, если бы даже я сам был украинцем, если бы я, честно вам признаюсь, если бы я был украинцем, и кто-то бы пришел ко мне и говорит, через улицу, вот там есть какой-то негр, там проповедует, иди слушай его. Я бы ему указал на голову, что ты, наверное, это самое, ненормальный. Чтобы я пошел через улицу негра, слушай, я что, дурак уже окончательный. Послушайте, и я поэтому сам знаю, что эта церковь и то, что здесь происходит, Сандей тут ни при чем. Абсолютно. Я тут ни при чем. Чтобы вы это знали. Это я в первую очередь это осознаю. Я тут абсолютно ни при чем. Это не я тяну людей. Это не ради меня люди идут. Я вообще не имею никакого отношения. Потому что я это уже пробовал. Сделать сам. Когда эта церковь началась, я плакал по ночам, что почему никого нету. Пока Бог не явился и не сказал свое слово. Ни воинством, ни силою. Полагается только на меня. Ищи меня. Ты будешь искать меня, смиряться перед ним. А я буду остановить. Я буду прилагать людей. И сейчас, на сегодняшний день, больше миллиона человек записались как люди, которые покаялись в нашей церкви. Вот здесь. Миллион за 8 лет. Это не человек. Человек никакой не может это делать. Никакой. Особенно в состоянии противостояния. Атаки же разные идут. То есть, это не человек. Это то, что Павел понял. Он говорит, я тружусь силою его, действующее, могущественно через меня. Люди подумают, что это я, потому что он через меня. Слушай, вот то, к чему вы призваны, не Бог придет делать, а вам придется делать, но его силою. Люди подумают, что это вы, но вы никогда не возьмете славу Божью на себе. Бог не поделит свою славу ни с кем. Всегда осознайте перед собою и перед Богом, что я тут ни при чем. И это смирение и состояние сокрушения позволяет Богу давать вам еще больше его возможностей, больше еще его силу, больше его влияния, больше его крепости. Слушайте, давайте будем искать, посвятить себе тому, чтобы его искать. Не успех, не даже само цели, которые он даже сам предназначил нас, но будем искать его лицо, и оттуда будем черпать силы. Откуда будем черпать благодать, оттуда будем черпать возможности, чтобы творить ту волю его, которую он призвал нас творить. И здесь он говорит Зарувавелу, не воинством, забудь о твоей силе, не силой, забудь о твоей возможности, но полагайся на меня, на моего духа. Вот, слушайте, братья и сестры, силою его вы состоитесь, силою его вы осуществите ваше призвание. Силою его вы выполните ту миссию, ради которой он вас прислал. Силою и духом его, полагаясь на него, вы удивитесь, что Бог делает через вас. Бог поднимет и осуществит свое дело через вас могущественно. Он спасет город, он спасет страну, он спасет женщин, он спасет детей через вас во имя Иисуса Христа. Но только когда мы полагаемся на него и мы ищем его лицо. Поэтому, но после того, как человек это понял, что все, не я, не моя сила, посмотрите, что он сказал теперь, 7 стих, то он уже бросает вызов этой горы, которая была перед ним, этой проблемы. Он уже в 7 стихе говорит, то ты, великая гора, перед Зарувавелем, то ты, гора. Теперь мне уже не страшна гора. Теперь мне уже не страшна проблема. Теперь мне уже не страшны трудности. Теперь мне уже не страшны обстоятельства. То ты эта гора. То ты безденежье. То ты бессилие. То ты без контактов и связей. То ты эти проблемы, которые стоят передо мной. Я не смущаюсь. И я не боюсь. То ты великая гора, которая стоит перед Зарувавелем. Но вместо Зарувавелем поставьте свое имя. Когда я смотрю на Украину сейчас, и на тот объем труда, который нужно выполнить, то я говорю, Боже мой,
Lucia udrasa atsuda. No когда мы знаем, что это Божья сила, я теперь говорю, это не проблема. Что такое экономическая проблема? Ерунда. Что такое православная церковь, которая говорит, что Sunday не без проблем? Что такое власть или кто-то власть чиновники, которые не воспринимают? Ерунда. Потому что не силою, не воинством, но духом моим, говорит Господь. Он говорит, кто ты? Великая гора перед Зарувавелем. Все, ты гора, ты равнина. Он уже сильным стал. Он уже смелым стал. Ты равнина. И вынесет он краеугольный камень. При шумном восклицании, то есть будет победа. Благодать на нем. И эта победа придет только благодаря благодати и благодати его, который на нем. Дайте Богу славу. Давайте станем. Да, мы слышали, Господь, сегодня, что нам нужно подключаться к Твоему источнику силы и благодати. Ко всем, кому открылось сердце сегодня, ко всем жаждущим трудиться для Тебя, осуществить Твою волю и свое призвание, я простирал мою руку к Твоим детям. И я прошу Тебя, Боже, пускай они насыщаются сейчас Твоей благодатью. Дай дух смирения и сокрушения. Дай им эту благодать и откровение ходить в этой силе, в этой могуществе Твоего. Открой источник Твоего могущества для нас. Именем Иисуса я молюсь, чтобы все, что мешало или может мешать нам, от того, чтобы подключиться к Твоей силе, чтобы все были удалены с нашего пути. С нашего пути. И чтобы мы, Господь, научились полагаться на Тебя. Господь, на Тебе упование наше. На Тебе надежда наша. На Тебе, Господь, мы уповаем. Подкрепи нас Твоей силой, чтобы Твоя сильная рука и крепость высвободила через нас. Во имя Иисуса Христа. Я запрещаю эту проблему под мышку. Я запрещаю эту проблему с головой. Именем Иисуса. Все, кто еще нуждается в прикосновении Господа. Я запрещаю эту проблему пищеварения. Я постановляю руку Божью и Его могущество, чтобы она освободила и ломала все, что мешает вас, вам идти дальше и славить Господа и служить Ему. Господь своей силой сопровождай нас на дом, на работу, на улице. Храни нас своей благодатью. Я запрещаю эту угрозу аварии. Именем Иисуса. Именем Иисуса я подкрепляю кровью Иисуса и защиту Божью. Я ставлю вокруг всех моих братьев и сестер. Когда они будут ездить в машине, в автобусе, я постановляю защиту крови Иисуса. Когда они будут переходить улицы, когда они будут ходить по своим делам, Господь, пусть Твои ангелы охраняют. Чтобы Твое имя прославилось, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет